Короче, утро на холодную, минусовая температура. Завожу машину и застучала у меня цепь. Я думаю, ну капец, услышите этот звук? Посторонний звук. Думаю, ну все, это по-любому на холодную застучала цепь. Открываю капот, начинаю искать. А потом понимаешь, что звук отсюда идет. Эта крышка стучит, падла, на холодную. Я уже чуть цепь ГРМ не поменял. Жесть какая-то.